Сейчас посмотрим, что там на крыше делается. Там пиздец, шваб из газеты. Прибрал. Ну вот, мы засыпали керамзит. Сейчас мешаем цемент. Андрей, а что-то воды мало. Андрей, передай привет. Привет от строителей и фирмы, блин, хрен какой. Дело идет. Закатали 3/4 почти. Да, ребята, дела идут что надо. Я вам скажу. Осталось не так много. Какой-то мудак наступил. Кто бы это? Не знаешь? Нет. У тебя были гости? Ну вот, собственно, плоды нашей работы. Пока, конечно, не закончено, но, как вы видите, все получилось довольно-таки удачно. Ровненько, хоть танцуй. Ну, на этот слой не обращайте внимания, он просто такой вот цвета получился. Сверху рубероид, и все пучком. Так, всем привет. Опять приехали заниматься гаражом. Сегодня по плану закончить крышу. Влажно, да, в центре? Почему? Ну, потому что здесь самая большая толщина. Ну, более-менее, можно сказать. Будем делать, то что времени нет, завтра уже зима, Новый год. Вот такая вот ерунда. Приходится
сушить горелкой бетон. Первый раз такое. Итак, мы продолжаем закатывать крышу. Перенеслось все на весну, как вы видите. Половину сделали в прошлые выходные или когда? На прошлой неделе. Прошлый четверг. Да. Сейчас решили закончить это дело. Покажем, как это происходит. Чистота? Видишь, там прикол, почему хуёво, блядь? Не прижимается пол, блядь, пускай, прикрывает. Теперь у меня другую очку играет, газа бы хватило. Load up on guns, bring your friends. It's fun to lose and to pretend she's overboard, self-assured. No, no, the dirty word.
готовая. Всего лишь полгода потребовалось. У нас вот Ростехнадзор тут ходит по крыше. Прием. Сейчас посмотрим, что скажет. Закатать. Вы взятку будете просить? Я так и думал. Нет, все через камеру, только на камеру. Я снимаю себя.